воздухе стоял тяжелый, удушливый запах сырого бетона, ржавого железа и безысходности. Этот звук невозможно было забыть или спутать с чем-то другим. Сотни отчаянных собачьих голосов сливались в единый оглушительный гул, который эхом отдавался от серых стен. Это не был обычный лай, это был настоящий крик о помощи, мольба, обращенная к каждому, кто переступал порог городского приюта. Казалось, что каждый взгляд, устремленный сквозь прутья тесных клеток, безмолвно кричал одно и то же: «Пожалуйста, забери меня отсюда! Пожалуйста, спаси!» Когда городские власти строили этот приют в Боснии, он был рассчитан максимум на 300 животных. Однако прошло всего пару лет, и число запертых здесь собак превысило 1200. Клетки, предназначенные для одной или двух собак, были забиты до предела. Животные жили в нечеловеческих условиях, буквально на головах друг у друга, лишенные нормального питания, тепла и базового ухода. Сильные отбирали скудную еду у слабых, болезни распространялись с пугающей скоростью, а раненые и сломленные души просто тихо угасали в темных углах, потеряв всякую надежду когда-либо снова увидеть солнечный свет и зеленую траву. Человеком, который решил бросить вызов этому бесконечному кошмару, был Бруно. Еще несколько лет назад его жизнь выглядела совершенно иначе. Он был обычным парнем, работал тату-мастером и практически ничего не знал о собаках и масштабах трагедии бездомных животных. Все изменилось в тот день, когда в его жизни появилась маленькая французская бульдожка по кличке Мия. Он взял ее к себе, и эта крошечная собака полностью перевернула его внутренний мир. Мия стала для него центром вселенной, научив безусловной преданности, нежности и состраданию. Именно через любовь к ней Бруно впервые по-настоящему увидел и почувствовал собак. Он понял, насколько эти существа чисты, уязвимы и зависимы от человеческой доброты. Осознание того, сколько животных ежедневно страдает от жестокости и равнодушия, не давало ему покоя. Спустя несколько лет после появления Мии он больше не мог оставаться в стороне и создал организацию, посвященную спасению собак в Боснии. Он поставил перед собой амбициозную и, казалось бы, невыполнимую цель – вытащить как можно больше душ из ада муниципального приюта и дать им шанс на настоящую, достойную жизнь. Каждый визит в муниципальный приют давался Бруно и его команде с огромной душевной болью. Правило было простым, но невероятно тяжелым. В первую очередь забирать тех, кто находился в самом критическом, отчаянном состоянии, тех, кто не пережил бы в этих застенках даже следующие недели. Среди сотен узников часто попадались покалеченные псы со страшными шрамами, жертвы подпольных собачьих боев, которые до сих пор нелегально проводились в регионе. Отработавших свое, израненных и истощенных собак просто выбрасывали или сдавали в приют на медленную смерть. Их тела были покрыты рваными ранами, а в глазах застыл парализующий страх перед человеком. Одним из первых спасенных из этого места стал пес по кличке Амбо. Когда Бруно подошел к его клетке, он увидел собаку, балансирующую на грани жизни и смерти. Но когда засов щелкнул и металлическая решетка открылась, произошло нечто удивительное. Амбо, еще минуту назад казавшийся совершенно обессиленным, вдруг понял, что этот кошмар закончился. В его глазах вспыхнул огонек жизни. Радость от осознания того, что он выходит на свободу, была настолько искренней и всепоглощающей, что этот момент навсегда врезался в память спасателей. Амбо стал символом того, ради чего стоило бороться дальше. Вывести собак из ада было лишь первым шагом. Им требовалось длительное лечение, восстановление и, главное, пространство, где они могли бы снова почувствовать себя собаками.
Бруно не хотел просто перемещать животных из одной клетки в другую. Его мечтой было создать просторное ранчо, настоящее убежище под открытым небом, где спасенные собаки могли бы жить на своей родной земле в безопасности, заботе и свободе до конца своих дней. Осуществить эту мечту потребовало колоссальных усилий. Нужно было найти землю, построить безопасное ограждение, организовать ветеринарный пункт, обеспечить бесперебойные поставки качественного корма и чистой воды, а главное — собрать команду людей, которые относились бы к каждому животному с искренней любовью и терпением. На ранчо собаки не сидят взаперти. Они проводят целые дни на открытом воздухе, бегают по просторным полям, купаются в лучах солнца, играют друг с другом и заново учатся доверять человеческим рукам. Штатные ветеринары осматривают каждого новичка, обрабатывают раны, проводят сложные операции, подбирают правильную диету и шаг за шагом возвращают им физическое здоровье. Но еще важнее было исцеление душевное. Собаки, которые годами не знали ничего, кроме побоев, голода и криков, на ранчо впервые ощутили, что такое теплое поглаживание по голове, ласковый голос и чувство полной защищенности. На их мордах исчезало напряжение, сгорбленные спины распрямлялись, а хвосты, которые раньше были намертво поджаты от ужаса, начинали радостно вилять. Они возвращали себе самое ценное — свое достоинство. Бруно относится к каждому из сотен своих подопечных как к собственному ребенку. Он помнит истории и клички, знает повадки каждого пса, кто с кем дружит и кому требуется чуть больше внимания и ласки. Часть собак со временем находит любящие семьи в разных уголках мира, но к процессу усыновления команда подходит с предельной строгостью. Бруно лично следит за тем, чтобы потенциальные хозяева были готовы обеспечить животному безупречные условия и безграничную любовь, ведь эти собаки уже выстрадали слишком много, чтобы пережить предательство во второй раз. Те же псы, которые в силу возраста, травм или особенностей характера не могут найти семью, остаются жить на ранчо навсегда. Для них это место стало настоящим домом, где они любимы и свободны. Однако масштабы проблемы не позволяли останавливаться на достигнутом. Муниципальный приют по-прежнему оставался переполненным, и сотни глаз продолжали молить о спасении сквозь прутья клеток. Бруно и его команда взяли на себя постоянную опеку над сотнями оставшихся в городском изоляторе собак, доставляя туда питание и медикаменты, чтобы хоть как-то облегчить их существование. Но единственным системным решением оставалось расширение собственного пространства. Вскоре началось строительство второго огромного ранчо, рассчитанного еще на 400-500 животных. Это колоссальный труд, требующий постоянных ресурсов, сил и нервов. Но когда Бруно видит, как преображаются спасенные им собаки, вся усталость отступает. Видеть, как вчерашний запуганный узник с ранами от собачьих боев сегодня беззаботно мчится по зеленой траве навстречу человеку, прыгает на грудь и с благодарностью облизывает лицо — это то, ради чего преодолеваются любые препятствия. Каждый раз, уезжая из городского приюта с очередной машиной, полной спасенных жизней, Бруно оглядывается на оставшихся за решеткой собак и повторяет одну и ту же фразу: «Вы обязательно увидите меня снова». Это не просто слова утешения, а твердое обещание человека, который посвятил свою жизнь тому, чтобы превратить отчаяние в надежду, а страдание — в счастливый лай на зеленых просторах ранчо.